Всем привет! Сегодня мы рассмотрим наиболее популярные вопросы, ну и некоторые наиболее популярные ситуации поведения автомобиля. Ну, вообще, самый лучший из вариантов ответа — это все-таки довериться профессионалам и сделать профессиональную диагностику. Если что-то в рейке неисправно или в рулевой системе что-то неисправно, то есть это чувствуется на руле. Но кроме рейки это может быть еще и колонка, и может быть вал, соединяющий рейку и колонку.